Виктор проснулся через 12 часов после инъекции. Сложные жизненные обстоятельства, с которыми он в силу своего характера не смог совладать, толкнули его на этот шаг. Да, видимо, прав был отец, когда говорил мне, что я слабак, думал Виктор, достав на черном рынке спасительную, как он тогда считал, ампулу. И даже харкая в предсмертной агонии крови, умирающий от рака старик не поменял свое мнение о сыне. «Господи!» – прошипел, осознав весь ужас случившегося Виктор. Вокруг было темно, душно. Правая рука упиралась в холодную доску. Тело парня источало приторный аромат ладана. Он успел вспотеть, отчего ткань одежды липла к его коже. Доза, которая должна была стать смертельной, не справилась со своей задачей. И теперь Виктор был в западне. Наш герой был не из тех, кто в подобных ситуациях способен взять себя в руки. Поэтому спустя несколько секунд после пробуждения он принялся в истерике биться об стенку гроба и кричать, тратя таким образом драгоценные остатки воздуха: «Помогите! Нет! Вытащите!» И вдруг Виктор услышал, как где-то рядом копнули землю. Ему хорошо был знаком этот звук. На похоронах отца каждый штык лопаты в мерзлую землю отзывался эхом в его голове. Затем второй раз, третий. Виктора откапывали. Спасение было близко. И в эту трагическую секунду лучик надежды осветил измученное сердце парня. По щекам его потекли слезы. «Я здесь! Я здесь!» Продолжал бить в крышку гроба Виктор. Тем временем землекоп прекратил работу и закашлялся. Казалось, вот-вот он выплюнет свои легкие. Виктору этот кашель показался знакомым. Ведь раньше между подобными приступами он слышал слова: «Ты жалкий неудачник, да зачем ты вообще родился?» Виктор напрягся. Может, это ему кажется? Откашлявшись, спаситель продолжил откидывать землю, а Виктор с удвоенной силой колотить в крышку. Снова сильный кашель заставил землекопа остановиться. Переборов очередной приступ, он продолжил копать. «Судьба дает мне второй шанс. Теперь я понимаю, что жизнь бесценна», — взмолился Виктор. «Наверняка этот бдительный могильщик услышал мой зов о помощи», — решил парень. Он был совсем рядом, еще секунда и... Лопата ударилась о деревянную поверхность гроба, отчего тот дернулся. Но этот удар заставил оцепенеть несчастного парня от ужаса. Удар был снизу.